Быть чудаком и верить в чудеса. Купаться летней ночью в море звездном. За журавлем гоняться в небесах. Я точно знаю, никогда не поздно. Мир будет жить, пока есть чудаки. Пока земля дыханием их согрет. Пока родятся с легкой их руки. Стихи и песни, сказки и сонеты. Нефелину Апатит хвостовато говорит: «Что-то ты, дружок, слабак, а без меня совсем никак. Без меня в полях пшеница очень хилая родится, а со мной она до неба. Знаешь, сколько будет хлеба? Мы теперь свою пшеницу продаем аж за границу. Я почти что дипломат. Я, дружок, суперфосфат». Нефелин молчал, молчал, но подумал и сказал: «Я не просто минерал, а крылатый я металл. Из меня льют провода и сияют города. Я поташ, и я цемент, список длинный, ну а главное, что я – алюминий». Долго спорили, ругались и чуть-чуть не разодрались. К счастью, рядом проходил человек, и друзей объединил он навек. Со старой, потемневшей фотографией глядят на нас Юкспор, Кукисвумчор, страницы нашей трудной биографии на горных склонах этих двух сестер. Они стояли здесь из века в век и берегли несметные богатства. Но вот пришел однажды человек и покорил неведомое царство. Хибины не сдавались нам без боя, от крови жертв зверели палачи. Ушли в бессмертие павшие герои, мы помним вас, расстрелянных в ночи. Поднялся город средь вершин безмолвных, закончен белой, дикой тундры путь. Все так же катятся на берег волны, Вудьявра вольную вздымая грудь.